Всем привет, ребята! В этом видео я вам хочу показать, как я собираю чемодан в лагерь. Я еду туда на 3 недели. Вот. Еду я послезавтра, 14-го. Вот. Я еще не все собрала, но пока что собрала то, что мне прям необходимо. Сначала я вам покажу, то есть, что у меня находится вот в такой первой косметичке. Да, у меня еще есть вторая вот такая. Тут, то есть, в этой розовой косметика, а в этой у меня, то есть, всякие мыльные принадлежности. Открываем первый. Так, сейчас я поставлю камеру, чтобы вам видно все было. Открываем вот этот первый отсек. Тут у меня лежит вот такая коробочка, где находится зубная щетка. Вот, закрываем вот так, вот. Дальше у меня тут находится вот такая зубная паста с персиком, вот такой же фирмы. Кстати, всем советую такую зубную пасту. Есть еще с радугой, с мороженым, вот. Короче, всем советую такую зубную пасту, то есть она хорошо отбеливает зубы, у кого они желтые, вот. И то есть хорошо, то есть чистит, привкус вкусный, что-то еще. Вот, короче, мамина речь была, вот. Она мне отдала его, вот, так, кстати, бумажка. Так, положим пока что, чтобы быстренько положим. Так. Потом открываем второй отсек. Вот. Тут у меня лежит мыло от Dolce Milk. Вот. Ничего с ним. Даже салфеткой протру. Так, это пока что я мыло не буду класть. Так вот. Потом у меня лежит еще мочалка. В пакете. Почему в пакете? Потому что мама говорит, что сразу положи в пакет, а то потом будешь класть сюда мокрую. Вот. То есть, то есть это моя мочалка, мы ее купили вчера, вот, а так у меня другая мочалка, просто для лагеря. Вот. Еще вот такой шампунь для объема волос от Dolce Milk, вот, с ванилью. Потом вот такая умывашка для лица, вот такая, она нереально пахнет сейчас. Передам вам запах. Она пахнет, короче, пахнет чем-то нереально. То есть морем пахнет, то есть очень классно пахнет. Прям морем, понимаю. Вот. И еще гель для душа от Dolce Milk, опять же, с арбузом. Так, давайте складывать. Так, сейчас я покажу, как я складываю. Так, сюда, то есть, кладу я. Видно все? Сюда, то есть, кладу сначала мыло. Ой, гель для душа. Вот, потом... нет. Сначала я кладу вот такую умывашку, потом кладу я вот такой гель для душа. Вот, снимаю я одна. Вот. Все остальные, кто со мной в лагерь едет, потом, едет собирать чемодан. Вот. Потом вот такой кладу. Сам последний. Вот. Потом кладу вот так мочалку. Вот. И вот так. То есть потом уже мыло. Кладем, потом это уже. Нет, не так. Мне просто мама складывала, я просто все измучилась. Ладно, я позже соберу. Просто мне мыло протереть надо, просто у меня, видите, тут это, не знаю, видно или нет, не грязно, то есть я не знаю. Вот, сейчас я вам покажу, что у меня в косметичке. Так, короче, открываю косметичку.
одна, то есть лежит. Вот такая. Вот такая первая упаковка салфеток, вот таких маленьких, 8 штук. Покупала я в Магнум Косметик за 19 рублей. Вот с разными вкусами есть. Я взяла вот такой. И еще там 3 вкуса будет. Сейчас я достану одну салфеточку, протереть. Нет. Короче, сейчас протру. Я потом еще это куплю. Еще куплю. Вот. Просто мне мало будет 3 штук. А я же туда еду на 3 недели. Ну, хотя логично будет. Но у меня это одна упаковка, как вот эта, она целая, не открытая. А в других упаковках у меня, то есть, есть. То есть уже использованы. Вот, то есть вот такая еще. Они очень вкусно пахнут. Потом, сейчас я еще одну. Вот такая еще с мороженым. Вот это самое вкусно пахнущее. Это я прям обожаю. Сейчас я до конца протру мылом, чтобы в лагерь поехать чисто. Так, кладем теперь вот сюда ставим. Я не так все положила. Ёпрст это. И кладем. Прикроем от немножко раскрываем. Так, в принципе, так же сложила почти. Вот. Все, так сложила. Застегнем-ка. Давайте попробуем застегнуть. Понятно. Я не могу застегнуть. Все. Это там папа в гараже. Застегну. Она еще тяжелее стала. Офигеть. Так, ладно. Так. Давайте я сейчас шалечко протру. Маленький смычка. Так. Вот, потом я бейзик. Такой самый близко. Так, арбузом. Ну, логично, потому что это бейзик с арбузом. Так, у меня еще 3 палетки теней. Вот таких вот. То есть вот такая, такая и вот такая. Я бы могла взять одну палетку. Нет, у меня 4 еще вот такая. Я бы могла взять вот такую одну палетку, но мне нужны, это были все 4, потому что это вот эти 2 мне палетки нужны, потому что я своей подруге пообещала сделать мейк, ну то есть на дискотеку сделать мейк Харли Квинн. Вот. Потом антисептик с кокосиком. Вот. Потом помада от Dolce & Gabbana. Вот. Потом вот такая тушь. И еще у меня есть новая тушь. Вот такая. Классно. Вот. Еще
Вот такая фигня от комаров. То есть укусил комар, открываешь вот такой шарик и вот так намазываешь. Намазываешь. Как губы, знаете, такие? Бальзамами. Только это укус от комаров. Господи, все палетки кинули. Это ничего страшного. Так, вот такой спонжик. Потом крем для рук. Кисточка для макияжа. Кто телевизор выключил? Понятно. Так. Вот такая кисточка для макияжа. Вот еще вот такой тональник. Вот. Вот такая заколка от Beauty Bomb. Вот у меня еще вторая есть. Только я ее не буду брать вторую. Просто я вот так вот это клею. Делаю вот так. Потом еще вот такую кисточку для макияжа взяла. Еще вот такую помадку. Вот. Потом еще оранжевую тушь для ресниц. Такую. Так. Вот такая. А я накрашу. И второй глазик. Все, красиво. Потом еще вот такую подводку для глаз и печать. Вот такая печать в виде луны. Сейчас покажу. Для лица. Вот так и то есть. Вот видите. Вот. Сейчас я вам тоже поставлю. Все поставил. И вот такая подводка для глаз. Пишет, что она отлично. Сейчас нарисуемся. Аккуратно. Хоп. Второй глазик. Хоп. Не рука дрожит. Вот. И потом еще последние две. Хотя у меня еще что-то было от Beauty Bomb. Что еще? Как больше ничего. Короче, вот такая фигня. То есть тут скулы рисовать. А тут, то есть, хайлайтер. Вот. И то есть вот такая вот такой бальзам. Такой с мандаринами, блесточком. Вот так. Не знаю, видно вам или нет, но блестит. Сейчас вам накрашу. Посмотрите на этот шарик. Вот. И будем заново все складывать. Так. Кладем вместе с вами вот так. Крем для рук. От Dolce & вот. Крем для рук. Потом беру палетки теней.
Вот. Потом кладу вот эту штучку от Beauty Boom. Вот так. Потом кладу вот такие вот такую, то есть вот так. Тушь. Еще так. Вот так. Вот. Такой вот так. Вот. Потом кладу вот такую тушь. Обычно. И вот такую. Еще вот. Это очень долго. Я тоже собирала эту косметичку ночью. Вот. Потом кладем вот такую помадку. Потом кладем кисть для макияжа. Вот такой блеск для губ. Потом кладем вот такой бальзам. Вот такая помадка. Вот сюда. Это. И это. И вот две салфетки кладем. Все. Ну да. Застегиваем. Потом я вам покажу, как красиво сложить. Вот так. Кому интересно, как сложить так кенгуру? Сейчас я вас научу. Так, расправляем. Так, сейчас я разложу ее. Вот так раскладываем ее. То есть вот эту сторону надо положить вот так на другую. То есть вот так вторую руку, другой руки вот так. Так, сейчас я сделаю. У вас должно получиться как-то вот так. Как человек спит. Нереально. Так, вот. Потом ноги кладем вот сюда. Так. Вот, потом руки кладем на ножки. Вот так. Таким образом. Потом вот так берем все. И вот так закручиваем до вот такой штучки, до головы. Вот. Потом берем, расправляем и вот так одеваем. Так, это двумя руками надо делать. То есть вот так одеваем. Попробуем поставить на столочку. То есть вот. Видите? И вот так. То есть одеваем. Не сложно. Я научу любого так делать. Вот. Потому что это очень легко делать. После этого это можете так. Получается у нас вот такая подушечка. Мягкая. Кладем. Сейчас я возьму мой чемодан. Вот. Мы, то есть, уже половину вот собрали. Сюда я кладу кенгуруми. Косметичку. Вот. Сюда мне как надо запихать. Ну, то есть, это сверху. Ну, а на этом все. Пока-пока.